Доброго времени суток, моя семья, моя интернет-семья. Всем доброго времени суток. Итак, представляю вам нашу подписчицу, нашу интернет-сестричку Марину Хаскину, которая уже не первый раз посещает меня из Германии. Она остеопат, она уникальный человек. Всем привет! Всем привет от нее. Это уникальнейший человек, и она делится совершенно бесплатно своими секретами с нами. Вы знаете, у меня есть результат ее деятельности, ее диалогом с телом. Что такое остеопатия? Это, я бы сказала, это диалог с телом. У нее идет диалог с телом. Например, хиропрактика – это вправляют кости, да, а остеопаты, они нежно массируют тело и ведут диалог с тканями, с руками, с ногами, с плечами, с опорно-двигательным. В общем, вы знаете, она такое, скажем, мануальная система профилактики, диагностики, лечения. Это реабилитация последствий каких-то соматических дисфункций, которые влекут за собой нарушение здоровья. Это направлено на восстановление природных способностей организма. Поэтому я очень часто читаю комментарии, которые дает вот эта девочка Марина Хаскина, а она пишет уникальные вещи, которые помогают восстановить нам природные способности, как бы самокоррекция. Природные способности – это Божьи способности. И, конечно же, когда мы берем духовное, берем природное, то, что Господь нам подарил, и ведем вот такой диалог с тканями, то очень быстро идет восстановление. Вот такой пример, например, Фрида из Германии. Фридочке привет. И сестра Фриды, Елена, мне про нее рассказала Фридочка. И вот сейчас Вика. Вы видите, Вика, она потеряла супруга. И вот она второй раз приезжает к Марише. Вы знаете, после Маришиных сеансов ей очень хорошо. Просто очень хорошо. Потому что это такая модель, она рассматривает организм как комплекс соматических компонентов, которые связаны с поддержанием осанки, так, равновесия. Вот такие остеопатические практики, вот они основаны на этом. Еще они основаны на дыхании, кровообращении. А еще неврологическая модель остеопатическая есть, которая рассматривает влияние стимулирования позвоночника, проприоцептивной функции, вегетативной нервной системы и активности ноцицепторов, это болевых волокон, на функцию нейроэндокринной иммунной системы. Когда вы включаете вот эту модель, о которой нам сейчас будет говорить Мариша, и плюс добавляете сюда уникальный источник, гейзер, который находится возле нас, и используете это, плюс духовность, плюс правильное питание, нутрициологию, которую подключаю я, а мы идем параллельно курс, вот Марины курс, мой курс, и плюс добавляется сюда гейзер. Конечно, вы просто на глазах расцветаете. Просто на глазах. И то, что вас окружает, это тоже, конечно, большой-большой плюс. И в США, кстати, был проведен опрос 2000 докторов остеопатии, который показал, что остеопатические методы используются ими в 6-20% случаях. Американские остеопаты совмещают общую медицинскую практику с небольшой долей остеопатических методов. И используют при соматических недугах. У нас, к великой печали, не используют, мало кто использует. А вот в Германии активно используют. Вот Мариша, она живет в Германии, она доктор-остеопат из Германии. Давайте теперь послушаем ее, что она нам расскажет. Она. И к ней специально, когда Вика слышит, что из Германии приезжает Марина, она бросает все в Киеве, она приезжает к нам, к морю, к Черному, чтобы здесь с ней встретиться и пройти курс, хоть маломальски небольшой, но курс лечения вот от этой замечательной девочки Марины. Итак, сейчас вы увидите, как это происходит. Сегодня что будет Марина показывать нам? Я покажу некоторые приемы, как я работаю с лицом.
будем называть остеопластика лица или мануальная коррекция лица. Ага. Я сделаю вначале раскрытие грудного отдела и диафрагмы. Если закрыта диафрагма, вся лимфа скапливается. Это для того, чтобы люди могли делать самостоятельно. Я покажу вначале на себе, как это делается. Вдох. И на выдохе пальчики вводим и разводим ребра. И выдыхаем. И так 3-4 раза. Сейчас я сделаю вики. И вдох. И выдох. Еще вдох. И выдох. Еще вдох. И выдох. Еще глубже. Вдох. И выдох. Еще вдох. Еще. Нет. Спокойненько, все хорошо. Это называется будет массаж глубокотканный с элементами дренажа. А что у тебя в мисочке? Это масло, кокос и массажное масло детское. Ага, вместе, да? Ну да, чтобы Ясно. лучше. И Естественно, давайте. перед тем, как мы начинаем массаж, произвели очищение кожи гидрофильным маслом, которое вы можете рецепт найти у Кэтрин Докс. Да, у меня есть на канале, у меня есть как делать домашнее гидрофильное масло. Очень просто. А сейчас я беру кокосовое масло, немного смеси массажного и начинаем соприкасаться. Начинаем мы как бы мягко, чтобы человек не боялся. Наносим. Условия походные, я обычно работаю стоя. Сейчас. Эти движения, что я сейчас делаю, очень хорошо успокаивают нервную систему. Обычно, когда люди в стрессе, можно спокойно делать здесь. Это прокачивающее движение. Лимфы, да? Разгоняешь. Как бы наносим средство массажное и подготавливаем человека. Ни в коем случае изначально нельзя хватать, дергать. Нужно спокойно, чтобы человек привык к вашим рукам. Олежек, скажи, а почему нужно разгонять лимфу? Почему нужно делать лимфодренаж, лимфомассаж? Как врач-реаниматолог. Скажи, зачем это Наша нужно? кровеносная система так устроена, что есть приток крови, Так, то бишь всегда так, вниз идет венозная кровь и всегда вверх идет артериальная кровь. Ну и параллельно есть, конечно, лимфатическая система, которая может отекать так или иначе вследствие разных причин. главная причина вот отечности. Ну вот, я хочу просто сказать, что массаж это в любом случае не проигрышный вариант. Ничего плохого в нем нет, особенно если не напрягать, допустим, суставные вещи, то бишь позвонки, особенно прилегающие к голове, грудные и так далее. А в целом массаж просто позитивно разгоняет кровь, Лимфу. разгоняет лимфу. Ага, В целом, ясно. да. Отеки убирать. Да, ничего плохого нет, кроме хорошего. Вот так. Ну и позитив. Позитив человека, который дает это с удовольствием. По-любому. Ничего плохого, хорошего. Нету, ага. Я не знаю. Классно. Сейчас мы прорабатываем. В любом случае, улучшение кровоснабжения за счет массажа, конечно, в любом случае улучшает общее состояние человека. Понятно. Спасибо. Если это не нарушает структурные, так скажем, движения, Ага. то бишь, допустим,
остеохондроз, Ага. позвоночный, там еще что-то. Если это грубо не нарушать, то в целом все достаточно приятно и хорошо. Так, ты сейчас что делаешь, Я Мариша? прорабатываю заднюю поверхность шеи, потому что все отеки, напряжения, головные боли собираются в задней поверхности шеи. Я прорабатываю трапецию активно. Ага. Ясно. И сколько минут это надо делать? Пока не наступит расслабление. Ага, ты чувствуешь по рукам, Я да? так не могу сказать, сколько. По мышцам, да, ты релакс. Релакс, да. Когда Ага. человек начнет спать, Ага, вон оно что. Девочка сама скажет, ой, как хорошо. девочка уже потом будет просто сопеть нежненько. Можно я Я, подремаю? я вытягиваю, делаю вытягивающие движения и немножко расслабляем череп. Но это остеопатические приемы уже больше. Мгм. Прорабатываем декольте. Мы в купальнике, здесь немножко вот так пока. Ага. Улыбка на камеру. Ага. Вот как. Сгоняем лимфу. Ага. Да, сам себе так, конечно, не разгонишь. ты что? Никак. Работаем немного. Сам себе С невозможно, которого нет потому что второй не расслабишься. профилактика. Да, Профилактика Ты должен быть расслаблен. Вот. второго подбородочка. Проминаем. А второй. Нету здесь второго подбородка. Да. Просто профилактика. Ага. Работаем с нижним краем челюсти, под челюстной. Прокатываем. Скажи, что еще отдаем все свое тепло и старание. Да, отдает все свое тепло и старание. Помочь. Это Вот, правда. вот здесь вот еще тут тоже добавляем. Профессионал с большой буквы, потому что у меня здесь есть люди, которые знают результаты. Например, у нас отдыхает сейчас Фрида, тоже из Германии она приехала. И ее сестра, как ее зовут, Мариш? Елена. Елена, сестра, она из тяжеленного состояния вышла, вот благодаря тому, что ею занималась Мариша. Мариш, сколько ты с ней занималась? 8 раз. 8 раз, да? 2 часа. 8 раз по 2 часа. Месяца. Вот, и все у нее восстановилось. Человек изменился полностью. Мариша не только это, она еще меняет сознание. Она разговаривает, она знает Очень такие важно вещи. смотреть, что творится за ухом. Название мышцы говорит мало, просто чтобы обращали внимание. Часто ухо западает. Инсульты, инфаркты располагаются в этой области. Обязательно прорабатываем, сдвигаем и прорабатываем. Если есть болевые какие-то ощущения, работать до того момента, пока это все не уйдет. Это задняя поверхность, это отвечает слух, мозги и инсульт. Ага. Застоя здесь, когда кожа не двигается, это ведет к очень нехорошим потом вещам. А сейчас мы просто делаем вот коррекцию. Повторяю, условия очень спартанские. Ага. Ага. Так. Сейчас мы будем рекули поднимать. И прокаточку небольшую. По массажным линиям идем. И выводим обязательно. Не бросаем, и выводим макушки головы. К макушке головы, да? Иначе, если не доводить, потом идут отеки и смещения. Ага.
Медленно, нежно переворачиваем и делаем односторонне. Ага. Значит, нужно отсюда к этому лимфу гнать, чтобы не было Лимфа инсульта. вообще здесь, это прорабатывается, я говорю, как бы это и профилактика, и красота. Тут мы совмещаем. Ага. Но эти массажи показаны после инсультника. Мои коллеги работают с послеинсультниками с хорошими результатами. Веселимся и радуемся. Веселимся и Тоже радуемся. благодарю, что она нас позитивом. объединила. Конечно. Познакомила и с Фридой, и со многими другими. Через канал все познакомились. Через интернет-канал мой познакомились мы все. Объединились и стали встречаться время от времени. Общаемся. Да. Я не помню, кто первый написал. Кто из Штутгарта? Я написала. Ты написала. Тебе. Да. Фрида через пару дней прочла и написала мне. Говорю, давай встречаться сегодня. Это было 4 года. Она говорит, сегодня не могу, давай через неделю. И встретились в Штутгарте. У меня на канале. Познакомились, встретились в У нас есть Штутгарте. еще Елена Шмидт. Если она нас увидит и услышит, ей привет. Она из... Забыла. Карлсруэ, нет? Нет, не Карлсруэ. Я Лену Шмидт знаю, она пишет мне там. Все Регенсбург. приемы цигун, кстати. Цигун, да? Да? Тематика. Регенсбург. Есть еще пяточная, такая же самая. Это мы потом покажем. Да? Мы тоже, конечно, я много чего умею. А еще я хочу пригласить, если кто желает, Цигун, жить да? возле Штутгарта или Карлсруэ, 26-27 сентября я буду проводить обучающий мастер-класс для, это будет называться сейчас, венозный дренаж лица без масла. Так, девочки, кто в Штутгарте? Вот, В Штутгарт, Германии. Штутгарт, Карлсруэ. Двухдневный семинар выходного дня. 26-го. По-моему, 26 или 27, я не помню точно даты. А надо Последняя неделя сентября. Последняя неделя сентября. Возле Карлсруэ будет проходить обучающий семинар. Это хорошо массажистам, косметологам и все, кто хочет выглядеть красиво. Буду давать пластику лица. Мариша, скажи свой телефон в Карлсруэ, чтобы тебе могли обращаться. Телефон мой, пожалуйста, плюс 49, 0, без нуля тогда, кто в Германии, 0163 4541 431. Мой инстаграм Хаскина Марина вместе на немецком. Все. Там можно написать и получите любую информацию по цене. Я буду давать каждый месяц, постараюсь обучающие семинары, посмотрим. Отлично. Я надеюсь, все будет хорошо у нас и все будет. Это называется мышечно-структурный хиромассаж плюс венозный дренаж. Ну и некоторые остеопатические приемы. Я остеопат, если кто знает уже. Да? Я обучалась в Киеве у известных профессоров много лет, 6 лет обучения. Кто храпит? Покажу вам сейчас один момент. Смотрите, кто храпит. Мы Кто храпит? фиксируем. Так, тихо, смотри. Фиксируем. Не, вот так вот. Не Олег. Оттягиваем. И оттягиваем кость. Нежно, медленно. И вниз. Убирает храп, но со временем. И глаза становятся, видит лучше человек и дышать лучше. Ага. Можно еще сделать рот, открываем. Открой ротик, пожалуйста. И прорабатываем. Левая рука у меня тянет лобную кость наверх, как бы. Ага. А вот это вниз. Да, вот движение. Ага. Значит, еще раз покажи, как делать. Фиксируем. И От храпа. вот это от храпа. И вот смотрите, у кого поперечные морщины, вот, например, мы можем вначале проработать. Так. Потом мы зафиксировали. Можем так, но я делаю, фиксирую так. И потом руку можно сделать так, или можем опустить кость. Ага. У кого сопение, дышать тяжело, оно прорабатывает. Ага. А можно Олегу можно. Олегу можно Да. попробовать. Да, у Олега всегда гайморит. Если вы обращаетесь к нам, мы вам поможем. Да. Куда в Германии? Где? Что ты как ты? Да. Тихо, Да. тихо. Не знаю. Тихо, Олежка. Ну, нам, пожалуйста. И опять шею, да, прорабатываем. Это важно. Так. И вытягивание. Угу. Хребет тянем, шейные позвонки тянем. Да, мы вот это движение. Ага. Сейчас мы немного голову
Массаж головы сделаем. Так. Невроз. Важно обращать внимание, чтобы кожа головы всегда двигалась. Это для мозговой деятельности, профилактика головных болей. И если залеплено по невроз, идет опущение. Надо, чтобы двигалась, да? Обязательно. И движение как зигзаг взад-вперед. Достаточно болезненно, но очень действенно. Покажу вам, как надбровные мышцы. Валик, взад-вперед. Ощущаем, прикладываем. Валик. Ну вот, валик берем и Так. зигзаг. И зигзаг. Вот, окончание. И подняли под бровью. Так. Вот сюда, к вискам. И еще раз. К Ага. вискам. Так. Потом раз. Ну, еще раз вниз опускаемся. А еще можно вот так по глазам Ух продавить. ты. Это немножко болезненно, а у кого кто носит очки, тут много жидкости скапливается. Ага. И теперь. Опять потянули. Да, класс. Вот врач-реаниматолог говорит, умничка, говорит, Смотрите, какая. брови. Как Мышца она работает. Я до конца буду смотреть. до Поднято, конца. видите, кость Мне надо жесткая. это видеть. Эта работа занимает не один день. Мы что делаем? Фиксируем. Так. И через Да, у мысль, нее челюстная, я через вижу. мысль мы направляем движение вниз, при этом поддавливая большими пальцами. Тут очень большое напряжение. Дело даже не в коже, а в кости. Продавливаем. Мы ждем, когда кость станет мягкой, эластичной. Это костная работа уже. Это уже не массаж, это уже работа с костями черепа. Угу. Ага, ага. Так. И прорабатываем движение вниз. Вот эта мышца короткая, вот где загиб идет, только вот в этой области идем вниз. Это овал меняет хорошо. Потому что когда выпирает, в общем, это показатель возраста. Наша задача сделать все более мягким. Больно, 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 но иногда можно потерпеть. Мы ее что здесь вот огромное количество, большое напряжение. Ага. У людей, когда нервные стрессы, это заметно. Ага. Видите, ей не нравятся мои модели. Ага. Носогубные складки, видели? Ага. Фиксация, и Ага. вниз, вниз, и Ага. вниз. Угу. Мариш, а кожа не растягивается? Я работаю глубоко, это глубокотканный массаж. Я не делаю поверхностно, я захватываю всю мышцу. Ясно. Прорабатываю, я не делаю вот так вот, я как бы пальцы у меня подныривают под мышцу, я работаю со всеми слоями и с костями. И успокаиваю. Это я использую безмасляные, тогда это еще глубже и быстрее и интенсивнее. Угу. И поглаживание. Угу. Это как завершение, да? Ну да, неудобно. потом Надо в конце заряжать. обязательно. Обязательно. И 10 секунд успокоения. Ага. Но это очень быстро и не очень удобно, я просто показала. Сейчас мы соединим сердечную и шестую чакру для соединения эмоций, сознания и бессознания. Ага.